Молчи. Ни слова любви. Любви здесь не было и нет. Соотношение планет. Венера, Марс, Сатурн, Меркурий. Расположение Декурий, влияние знаков зодиака. Я сам здесь путаюсь, однако. Короче, что любовь? Интриги. Смотрела бы ты почаще в книге. Ну, хватит уж, пожалуй, слезы лить. Я знаю, как тебя развеселить. От мыслей грустных, как тебя избавить и чем тебя развлечь и позабавить. Хоть нынче и затишье не беда. С десяток войн уж мы найдем всегда. Удачи. Сердцу нет милей картины. Смотри, как грабят город сарацины. Какая прелесть, что за заваруха. Смотри, как чудно корчится старуха. Вон девочка лежит, совсем раздета. О, нет, я не могу смотреть на это. Как плачет старый иудей, как топчут лошади детей. Тебе не видно, подойди поближе. Мне больно, Мефистофель, отпусти же. Как женщины бегут, смешные, суетливые, как сарацины жгут дворцы, сады, оливы. Пошел по камням, по гобелену. Ты, может быть, и вовсе не Елена? Та относилась к этому привычнее, а ты ведешь себя, ну, просто неприлично. Нет, видишь ты Елену, но другую. И кровь, и слезы. Видеть не могу я. Ну, это ты уж на себя клевещешь. Да проще ты смотри на эти вещи. Я не могу смотреть на вещи проще, когда горят оливковые рощи. О, здесь заплачет даже камень. И как слабо сердце мецената. Прощай, цветок, расцветший в пламени. Прости за пошлую цитату. Бей, унижай, я ко всему готова. Лишь только дай, молю тебя я, слово... Тебе даю. Сестра, подруга, мать, нас духом, хлебом не корми, дай слово дать. Я слово дам, что отпускаю душу, и тут же его 20 раз нарушу. Я не уйду, все вытерплю я. Пусть лишь ты эту душу все-таки отпустишь. О, женский ум убогий! Афин, Египет, Троя, у ног лежат все боги, цари, вожди, герои, и пальцы вдруг разжать, все выпустить в мгновение, чтоб немца ублажать, варить ему варенье, растить в горшках цветы, и фаустят ораву. Нет, не царица ты, рабыня, хаусфрау, дочь Зевс, гонор, спесь. На статуи и храмы переведен был весь поросский белый мрамор. Но шут, трепач, поэт, лишь встретился, и что ж с ней? Ты не богиня, нет, ты смертных всех ничтожней. Раздуть вселенский миф, такой устроить хаос и жалкий олив. Прощайте, фрау Фауст.